нормально. У нас кончился урок, и из кабинета мы шли в свой класс. Ничего не предвещало виды, и вдруг один очень умный мой одноклассник говорит: кто последний в класс, тот лох. Конечно же, все побежали. И я тем более. Потому что есть люди, которые меня конкретно ненавидят и просто булят. Потом бы еще издевались и говорили, что я лох. Ну так вот, я бегу. И резко около меня открывается дверь. Я, наверное, отлетела тогда на сантиметров 90 или же вообще на метр. Дверь то открывал старшеклассник. И он такой: все норм? Типа, все хорошо? Нет, меня дверь выпала, все нормально. Знаете, такой человек, который может сказать, что типа нет. Поэтому я ответила, что мне все нормально. Я хотя бы пыталась это представлять. Я, честно говоря, очень сильно пыталась не заплакать. Мне было безумно сильно больно. Чтоб вы понимали, мне попало в висок, в 2 руки и в 2 ноги. И, конечно же, сразу же начала очень сильно безудержно реветь. Я побежала к женскому туалету, но в сам туалет я заходить не стала, а просто села как бы около него. Так как у нас в классе просто лучшие девочки, практически все подошли ко мне и поддержали меня. А с моими близкими подругами мы потом даже сходили в медпункт. Кстати, благодаря мне они, можно сказать, прогуляли изо. Помните, я говорила про тех людей, которые меня прям сильно ненавидят? Так вот, это один мальчик, который бесит просто всех. И когда я уже брала свои вещи, я такой: чё, больно тебе, да? Блин.